Вот эту клетчатую юбочку запахом надо было расширить на 7 сантиметров. Запах имитация, поэтому расширение самой юбки спрятали под запах. Вот сюда вставили от бокового и вот сюда. Ну, ткань, конечно, не смогли подобрать это, но ее здесь не видно. Но обратите внимание, как мы расширили поясок с обоих сторон. Вот таким образом. То есть также эта ткань не подходила под структуру, и поэтому вставочку сделали под рисунок. Вот. И практически ее незаметно. Естественно, с обоих сторон такая вставочка.